Александр Анатольевич, протокол замечания Андрея Ивановича. Что ты спрашиваешь? Нельзя принести? Так. А какое? Александр Ильич, я так думаю, давай тогда сразу наше мнение. О ходе строительства котельной и газопровода и ликвидация отставания от графика. Где мы находимся? Ну, что хотелось бы сказать? Так, если в целом сказать, то работы организованы, и хочу сказать, что с каждым днем темпы наращиваются. Значит, с четверга, то есть с 8 числа вышли уже на физические работы на площадку по газопроводу. И в настоящее время они ведутся, включая и развоз труб, ну, по всей территории, которая расположена на территории города. Вот, работает несколько бригад. Как вот, выход с котельной, так и на территории уже за пределами котельной. Отдельно работает бригада по проколу, планированию прокола. Значит, по самой, поэтому у меня вчера был разговор с генеральным директором «Газстроймонтаж» Кузиной Ольгой Владимировной. К сожалению, она приболела, но она говорит, я ник управления не выпускаю срок и подтверждаю крайний срок, который был установлен главой, 20 сентября на физической работе при условии платежей. Вот по платежам у нас... Ольга Кирилловна, пока вот, если есть еще минутка... По платежам у нас встает вопрос. И будет вопрос. Вопрос... Игорь Валерьевич, значит, давайте я вот маленькую ремарку по платежам. Ольга Владимировна, конечно, немножко нервничает, но вообще мы пошли навстречу ей изначально, когда мы проговаривали авансирование ее работ, но то, что материал проавансирован 100%, это факт, и мы заплатили авансовый платеж не 10%, как она просила, а 30%. Да, деньги Ольга перечислены. Кирилловна подтвердила, деньги ушли. Да, деньги ушли, действительно, да, но сбой небольшой был, двухдневный. Владимир Иванович, Ольга Кирилловна, вопрос совместный, как профессионал. Выполнен до 20 сентября. То есть... Иванович, здесь столько моментов, пока график, какой есть на сегодняшний день, он соблюдается. Владимир Иванович, знаешь, зачем я задал этот вопрос? Я понимаю, о чем вы говорите, потому что нам еще после этого надо будет оформить и запустить газ. Владимир Иванович, знаешь, зачем я задал этот вопрос? Что Владимир Иванович ответил вот перед всеми, да, выполнен. По-другому я этот вопрос даже не хочу, там, моменты слушать. Глава сказал, у нас у всех график работы суточный. Все на связи, все уезжают, все помогают. Игорь Валерьевич, я подтверждаю в том, что мы трубу положим, если каких-то таких не будет неординарной ситуации. Но вопрос пустой эксплуатации, ясно для нас. Это вопрос пока открыт. На самой котельной работы идут по всем направлениям. Ну, вот, Владимир Иванович заявил, что вышли уже на кровлю. Ну, завтра у нас в 10 часов там совещание перенесли сегодня на завтра. Мы до 20 сентября, согласно того срока, что Владимир Петрович нам показал, работа по котельне закончена. У нас там есть еще один срок. 1 октября пуск тепла. Но 1 октября пуска тепла не будет, это можно сказать прямо сейчас. Реальный срок пуска это 15-20 октября. Причина проста. Нам надо будет сейчас утрясти, вот у нас сейчас, я так понимаю, будет еще одно совещание с МАЭКом, потому что вот даже если мы, а мы введемся и запустимся, нам все равно надо будет провести мероприятие по переключению с одной станции на другую. И это вот так за один день не произойдет. А что мы будем, чем топить будем микрорайон до 20-го? Но у нас на осенне-весенний период той мощности, что есть от МАЭКа, хватит. И у нас проблем не возникнет никаких. И люди не ощутят ничего в данной ситуации. Вот. Наша задача запуститься. Владимир Иванович, ты считал, сколько домов мы ввели, идя навстречу по желаниям? Даже если мы введем дополнительно дома той мощности, что есть, на октябрь месяц, даже при минус 10 хватит. У тебя прямая связь, там, как ты знаешь, сколько там будет температура. Но я еще раз говорю, я не знаю, я сказал даже при минус 10. Я вот беру максимальный минус, который в октябре возможен. Я попрошу слова Владимир Иванович
занести в протокол. Александр Николаевич, очень прошу доложить это. Обязательно, да? 20-15. Продолжение этой темы. Сейчас, Андрей Николаевич был вопрос, там подходили его сотрудники. Вопрос такого следующего содержания. Мы направляем рекомендация Владимиру Ивановичу для того, чтобы своевременно запуститься, согласовать тарифы с Министерством жилищного и коммунального хозяйства, с комитетом по ценным тарифам. Просто хотелось бы, чтобы вы здесь озвучили ваши видения и сроки проведения данной работы. Когда документы будут направлены. Но ситуация какая? Значит, те рекомендации, которые вы направляли, сейчас физически выполнить просто невозможно. У нас затраты не собраны. Мы даже примерно тариф посчитать не можем. То есть это будет возможно сделать только к концу сентября, когда у нас ориентировочно будут стоимость, и от этой стоимости мы, соответственно, сможем посчитать тариф. Ну, мы же ведем работу, мы строим, то есть мы планируем эти затраты. Но мы их планируем. Ну, лучше по плановым затратам давайте. Потом там уточнение. Ну, я считаю, мы просто будем делать пустую работу. Тариф мы рассчитаем в течение недели, когда у нас будут тарифы. Вот, после того, как мы произведем ввод в эксплуатацию и оформление свидетельства, у нас будет 30 дней. За этот период мы тариф согласуем с комитетом по ценам и тарифам. Эту работу предварительно мы собрали. У нас есть ориентировочный тариф. Он в районе 1400 где-то рублей сейчас за мегаватт. За мегаватт. Предварительные расчеты вы можете представить в администрации сюда? Ну, можем, но это... Вот представьте, пожалуйста, потому что говорить вот так, что мы предварительно провели, представьте, для того, чтобы хотя бы вы могли администрацию потом быстро пройти, и сейчас замечанием... Владимир Иванович, когда представишь такую бумагу? Есть методика, с которой расчеты Я прекрасно проводятся. знаю, что есть методика расчета тарифа. Владимир Иванович, когда представишь такую бумагу, чтобы закончить вопрос? Давайте мы напишем все-таки срок 15 снег, но не надо его сделать этого сейчас. Но это просто преждевременно. Это работа. Так а вы же заявили, что у вас предварительные расчеты есть, Владимир Иванович. Предварительно. Я еще... Но это полпалец потолок получается. Ну, вот я про это и говорю, что это полпалец. Но это неправильно. Но я не могу сейчас дать затрат, точно. Хорошо, для того, чтобы у вас иметь документацию на трассы все, по которым вы будете подавать тепло, и на ЦТП и так далее, у вас все сейчас в наличии имеется? Вы по тепловой сети говорите? По тепловым сетям, да. Сейчас пока тепловые сети не сданы, и вся документация исполнительная, у меня наличие вся. Финансовая документация не Физически они построены? Физически не до конца завершена работа. Ну, у, нас, то, что построено. у нас есть вопрос в протоколе по тепловым сетям, да, который, собственно, я поднимал. Ольга Кирилловна, Просьба я хотел, чтобы вы этот вопрос обязательно услышали. Значит, на прошлом совещании, Игорь Борисович, внимание, был Дарамир Ростиславович. Тема такая. Не оформлены тепловые сети. Чтобы оформить тепловые сети, надо изменить разрешение на строительство. Документы сданы на изменения. Мы письма пишем. Этот вопрос уже 2 недели рассматриваем. И столько же пишем письма, чтобы я внес разрешение на строительство. Понимаем, да? То есть, вот подход. Мы бумагу не можем написать, Игорь Борисович. Уж что проще-то посадить ПТОшника и юриста и написать бумагу, потому что так вы ее напишете, именно с той формулировкой будет изменено постановление, и то же самое будет вписано в решение на строительство. Но мы бумагу пишем 2 недели. Вот так, чтобы вы знали. Вот так на работу. Нет. Понятно. Игорь Борисович, бумаги нет до сих пор. Поэтому я надеюсь, что, давайте так, сегодня, чтобы до обеда она была. Ну, кого-то посадите, напишите, что надо пикам, чтобы потом не возникло вопросов. Вот я на месте, сегодня, завтра, все. Игорь Валерьевич, и тогда уже, если вопрос тариф есть, тогда вы на просьбу к ПКам. Вы нам хотя бы ориентировочно затраты по сетям передайте, чтобы мы могли вложить их в стоимость тарифа. Потому что по сетям у нас нет информации финансовой никакой. Почему я, собственно, и не хочу сейчас ничего обещать по сроку. Потому что у меня есть только информация по котельнику. Все. Ну, вы, собственно, не спрашивали, да? Что у вас такая проблема? Я не расслышал, что вы сказали? Вы, говорят, суд не спрашивали, что у вас есть какие-то Так, сложности и вопросы. Игорь Борисович, вы, что касается ценообразования затрат на сети, когда Владимир Иванович информацию может передать? Я думаю, к концу недели. Конец недели завтра.
Значит, конец следующей недели мы дадим вам ориентировочный тариф. Все, Хорошо. написано. Просьба не ориентировочный тариф, он, по сути дела, меньше волнует администрацию. Вы, пожалуйста, и огромная просьба, у вас затратная часть по трассам будет. Еще раз говорю, есть методика, с методикой расчета приходите, с расчетом сюда приходите. Но я это именно имею Да. в виду, что тарифы... Начиная от того, что вы суммировали, что вы вносили и так далее, и так далее. Огромная просьба, Владимир Иванович. До конца недели следующей мы... Чтобы все было, за исключением последнего. Вот один последний элемент внесли и получили. Так и экономическое наше управление, оно отслеживает вашу работу. Этот элемент плановый тоже будет. Григорьевич, мне просто два слова хотел сказать. На самом деле, как бы затраты по всем сетям есть Уксида. Уксид как заказчик, он все собирает. То есть мне, в принципе, нужна информация от Уксида. Но там ведь не только идет разговор. Игорь Борисович. Сеть тоже, разводящие сети тепловых... Подожди, Владимир Иванович, кто работает с Уксидом? Нет, в принципе говоря. Я тоже, в принципе, говорю. То есть Игорь Борисович рекомендует мне, чтобы я поработал с Уксидом, чтобы Уксид выдал, или как? Или... Еще раз. Мы в протокол запишем на Игоря Борисовича конкретно, и на хорошо пиши вторым адресом Уксида. Такой присутствует. Так, следующий вопрос. Можно? Да. Что касается постановления, разрешения на строительство такого городского, можно? Значит, Жанна Владимировна нам дала проект постановления. Я его направил в Мосстройнадзор, но завтра они должны дать ответ, устроить такое постановление проект. Понятно. Ну, опять-таки, Николай Васильевич, Ольга Кирилловна ушла, я к тебе обращаюсь. Но что это за работа? Значит, надо было письмо. Дело в том, что в постановлении пишется все, что вы пишете мне в письме. Прямо дословно, до запятой, до буквы. То есть надо было сначала с письмом пойти, которое вы собираетесь отправлять, снять вопросы в угасне, а потом вы его посылать. Потому что постановление будет слово в слово. Я письмо дал образцы, как нам надо, и все это согласовал с Игасом. Но вы сделали по-другому. Вы не само разрешение. Почему я об этом не знаю, что мы сделали по-другому? Ну, так это потому, что вы меня не поставили в известность. Вот и все. Что мои сотрудники сделали по-другому. Вы внесли изменения в постановление. Значит, Игорь Борисович, у меня там дальше тоже совещание в телефонном режиме. Если что-то мои сотрудники сделали неправильно, скажешь, вы поправите. Так. О ходе строительства социальных объектов. У нас Владимир Иванович Кулик в отпуске. Это вот человек в отпуске. Он, по-моему, туда и не выходил. Владимир Иванович, тебе слово. Что касается поликлиник, которые по графику сдачи в августе 2013 года, то работа остановлена практически полностью. На объекте находится в вчерашний день было 5 человек, которые очень вяло вели плату. Значит, самое главное, что нету фасада. Поэтому фасады, новые фасады, их нету до сих пор. Хотя вот эти вот фасады у нас были согласованы в поликлинике 29 ноября 2007 года. Не знаю, что это потом переделать. До этого все беды. Значит, до сих пор нет сетей, ни внешних, ни внутренних. Скорая помощь не делается второй этаж. Монолитчики ушли, потому что нет чертежей. Не знаю, почему-то у них нет. У нас чертежи есть на второй этаж. У монолитчиков их не оказалось, они ушли. Самое интересное, почему не делается кровь. Осталось все, осталось мягкую кровь положить. Ждем, когда промокнет все остальное. Это то, что касается поликлиники. Что касается школы, то к работам там практически не приступали. И мое личное мнение, что если мы до 1 сентября не начнем массово забивать сваи на всех 3 корпусах, то о вводе школы к новому учебному году 13 можно забыть. Потому что эта школа не 55-я, это 3 корпуса,
Это 3 школы, считайте, больших. И если к Новому году не будет стоять коробка, то физически школу просто сделать будет нельзя. Вот это мое такое мнение. Что касается детского садика, там работы сейчас идут так же хорошо, как они начинались на поликлинике, очень весело, но тем не менее отставание на 5 недель есть. Я считаю, что его можно ликвидировать, это отставание войти в график. Но, тем не менее, там пока работы идут. Ставится кран башенный, ставится, доводится первый этаж панели. Пока там идет цена. Так, Игорь Борисович, пойдем от последнего объекта. Что касается садика, когда войдем в график? Значит, я скажу почему. У меня Александр Анатольевич Дроздов был на совещании Минстроя. Это может быть даже протокольная их тема. Вопреки нашему протоколу, они сами подняли вопрос, он доложил о 59-м садике, мы говорим, в конце года, как по графику у нас. И они подняли вопрос, чтобы не вводили дома Зеленского, здесь Ковская, чтобы не вводили дома, пока не ведется 59-й садик. Будет это в протоколе, я не знаю. Вот. Тема вот такая. Хотя он ехал совсем не по 59-му садику, он ехал у нас по бюджету, там в ряде поселений строятся пристройки к детским садам. Она знает этот вопрос, она подняла это. Вот, поэтому я иду от последнего объекта, озвученного Владимиром Ивановичем. Когда мы отставание ликвидируем? На следующий день приступательно по надзорной части, поэтому садик вообще не вызывает опасений. Мы говорим, декабрь месяц будет, значит, Игорь Борисович, если есть отставание на 5 недель, Владимир Иванович же не с потолка эти темы берет. я не знаю, какой иначе будет. Владимир Иванович, Ну, еще раз, пожалуйста. Ну, на сегодняшний день должен быть монтаж первого этажа. У нас сегодня начнется на следующей неделе. Вот, Да. видите, насчет Собрать коробку, это месяц. подвал не не знаю. первый. Ну, я говорю, график смотрю. Собрать коробку. Я тоже говорю, что у меня детский сад опасения не вызывает. Я этого не скажу. Я просто констатирую факт, что идет отставание. значит, если вы уверены, что все остается по плану, вот, значит, просьба за сегодня-завтра с Владимиром Ивановичем откорректировать график. Потому что он смотрит то, что вы дорисовали, и составали он документ. Игорь Ильич, можно ли? Да. Значит, мы это уже неделю назад передали Ольге Михайловне, откорректированный график до 59. Но Ольга Михайловна не занимается 59 График такой есть, мы сегодня, Владимир Ильич, вам его передадим. Хорошо. Я только в штаб скажу, это Хорошо. срок завершения. Поликлиника школ. Поликлиника школ. Да, и опасения вызывают если детский сад 63. Хотя все от него отказываются, но тем не менее. 63-й детский сад, у нас срок года, это второй квартал 2013 года. Я не знаю у кого, извините, вот у меня есть опять же график, подписанный Кондратьевым. Срок года 29 декабря. Ну, тут отставание вполне, что там на полгода идет, вы сами знаете. Там, Нет, Владимир Иванович, там скорректировали второй садик. Там, Ну, корректировали, значит, я думаю, то, что есть у меня. Что есть. значит, надо отдать. Это и в плане соглашения контракта, это мы пометили, поэтому что Владимир Иванович об этом знал, потому что он от нас ответственный. Что касается поликлиники школ, Игорь Борисович. Поликлиники, вот, Владимир Иванович, давайте мы вернемся 3-4 месяца назад. Когда появились новые технологические задания от вас, вы почему-то об этом не говорите. Вы для этого проспали 2 года, да? Когда вам было представлено согласование проекта экспертизы, и когда вами было выпущено технологическое задание, но почему-то в начале этого года вдруг выяснилось, что там в поликлинике будут отдельных 3 юридических лица. Да, вдруг случайно, да? Когда проект прошел экспертизу, когда была выпущена рабочая документация. Вы об этом здесь не говорите? Почему? И в соответствии с этим, в том замечании, прошу предусмотреть то-то, потом прошу предусмотреть то-то, прошу предусмотреть то-то. Отдельный ввод, отдельные узлы учета, отдельные юрлица. Да? К чему это все дело привело? А это привело к тому, что колоссально по всей поликлинике 17,5 тысяч квадратных метров перелопатили все внутренние инженерные сети. Вот что это, к чему это привело. Вы об этом здесь не говорите почему-то.
Да, объясните. Давайте не будем сейчас пререкаться. Что касается школы, Александр Анатольевич, там же был вопрос в протоколе, да, когда какие обязательства Бухарича, по-моему, говорил на прошлом совещании. 10 августа. Игорь Борисович, шеф сказал, ваш. Значит, еще раз, да, я хочу сказать, что мы заканчиваем сейчас проект внутренних инженерных сетей, полностью все это переделываем. Абсолютно. А внутрянки зависит, соответственно, внешней инженерной сети. Сейчас по школе говорим. По школе Бухарич сказал, что 10 августа начнутся работы полным ходом. Значит, по школе сантиметров. Игорь, давайте я Олег, просто просто расскажу. Значит, да, по школе у нас, если так смотреть, два вопроса, которые были нерешенные. Значит, первый вопрос, то, что по школе идет газ, мы получили запрет от Раменского межрайгаза в лице господина Михайлова. Это все, мы уже... Да, хватит по этому вопросу, Игорь Ильич. Значит, этот вопрос мы решили. Я знаю, это вчера на прошлом совещании было. Нет, Игорь Ильич. Значит, вчера мы получили договор, подписанный со всех сторон по катодно-анодной защите. Подрядчик у меня сегодня утром здесь был. Значит, они входят в работу. По деньгам вопрос решен. Значит, Когда? А? Когда входит в работу? Ну, они уже вошли в работу, уже шутят кабельные линии. Значит, единственное, что, значит, вчера вот я в Щелково был, вот это, у них центральное заведение, где они катодно-анодной защиты. Значит, для того, чтобы четко нам подкорректировать график по 65-й школе, мне буквально нужен день-два, понедельник, вторник. Мне нужна личная встреча с Михайловым. Я не знаю, может, такие вещи у вас нельзя говорить. Но мы хотим запараллелить врезку газопровода вот, с нашими работами по катодно-анодной защите. У вас есть Кузина, просите, она вам все организует. К сожалению, Кузина здесь немножко не в теме. Вот, мы с Какая разница, в теме она или нет, она может это дело помочь и организовать. Это первое, Игорь Ильич. Второе, значит, к сожалению, на сегодняшний день у нас до сих пор нет проекта на сваре, поэтому с газом вопрос решим, вопросов нет. Что касается проекта на сваре, вот этот вопрос как бы у нас есть, поэтому обещают нам на этой неделе заказчик пусть 7 отдать. Ребята, опять-таки, это ваши взаимоотношения. Наши Вы им взаимоотношения. платите. Конечно, Игорь Ильич. И вы должны с них спрашивать, они говорить нам, и потому что у вас ваши партнеры что-то не выполняют, меняйте их в конце концов. Игорь Ильич, значит, Заставляйте их работать. завтра, когда... Нас глава всех заставляет работать в круглосуточном режиме. Почему вы своих партнеров не можете заставить это работать? Если завтра нам дают документацию, мы в следующем совещании представим документацию график 65-й школы. Игорь, если не дают. Игорь, у нас май, срок ввода, в мае будет введена школа. Все. Давайте на это. Игорь Борисович, это можно сказать и в апреле месяце. Понимаете, что от этого... Еще другое. Так. И вопрос следующий. Александр Анатольевич, давай тезисно, какие обязательства мы брали администрации перед отсрочками, инвесторами, что мы выполнили, и какие обязательства брали застройщики инвесторы, и что они выполнили. Сегодня мы об этом Василий Михайлович. Что касается администрации, ну, начиная с дополнительного соглашения, этот, наш основной документ, начинаем с этого. Администрация его сделала сроки, кратчайшие и так далее. Я не знаю, он со стороны подписан или нет еще. С вашей стороны. Со всех сторон подписано. Да, ну, слава богу, с опозданием, но подписан. Вот, значит, администрация всегда шла навстречу. Если посмотреть, сколько по вашим просьбам мы написали писем различные инстанции, значит, надзорные органы там, и так далее. Вот, потом, значит, что касается всех постановлений по газопроработкам, по внесению изменений, по продлению разрешений, это то же самое. Администрация своевременно, вовремя все эти вещи выполняет. Поэтому мы вправе, естественно, рассчитывать на какую-то взаимность. У нас с вами есть, значит, договоренность, которую, как сказать, вы подписали, мы подписали. Это касается строительства, в первую очередь,
социальных объектов, которые увязаны с разрешениями на строительство домов и их вводом. Александр Николаевич, Александр, давай поконкретнее. Что конкретно было, в какие сроки выполнено застройщиком и не будет? Конкретно, значит, 65-я школа, значит, 63-я школа неоднократно срок переносилась. Значит, срок был декабрь этого года, перенесли на полгода. Значит, 59-й садик, то же самое, сейчас только что говорили, отставание на 5 недель. Поскольку у нас, значит, вещи эти связаны, у нас там записано, что если темпы строительства социальных объектов отстают от темпов строительства жилых домов, то мы вправе приостановить. Вплоть до приостановки, не говоря о вводе, да? Вот о чем речь идет, Игорь Борисович. И не зря замминистра это озвучила. Да. Я говорю, он по другой теме ехал. Ну вот, к примеру, значит, посмотрите, примерно в одно и то же время начали строить детский сад и 9-й корпус. Ну, даже 9-й корпус начали вообще строить без разрешения строительства. Вот посмотрите, детский сад еле-еле вывезли из земли за это время, да? Значит, 9-й корпус за это время 20 этажей. Ну вот о каких, так сказать, соизмеримых темпах строительства этих объектов может идти речь. И после этого, значит, вы обращаетесь в очередной раз к нам по вопросу ввода в эксплуатацию жилых домов. Значит, при всем при том, значит, у нас ведь еще есть обязательства перед будущими жителями, ну, перед теми, кто приобрел квартиру в этих домах, и они нас заваливают, естественно, своими письмами, когда будут введены дома. Значит так, будем говорить по вводу, резюме. Можно я два слова скажу? Еще один момент, мы что-то как-то упустили. Это начало работы, завершение работы. По узлу нам вводит котельную. Нам все работы будут затормозить. Не будет ничего, как ты имеешь. Вопрос, который мы задавали. Докладываю, проект есть, значит, сегодня в каналстве проекта мы его согласовываем, этот вопрос решен. Все. И в пятницу Владимир Иванович даем график, когда начинаем, когда заканчиваем. Значит, я принимаю решение, может, глава примет другое решение. Значит, по вводу. Если меня Александр Николаевич убедит, что люди будут с теплом, что машины будут туда ставить, Владимир Иванович меня убедит, что садик все-таки будет построен, и школа будет тоже в графике. Вот тогда я буду выполнять те обязательства дальше, которые я брал. Вот на сегодняшний день я прошу, чтобы вот возможно 43-44 после того, как мне доложит Владимир Иванович, что школа в графике, это значит откорректированный график и полным ходом идут работы. Садик 59 в графике, 63 в графике. Вот. И глава, который выйдет 25 августа, Александр Николаевич ему доложит про слова Владимира Ивановича 15-20. Вот тогда мы будем решать. Уважаемые коллеги, следующее совещание, ребята, я, честно говоря, думал до 11 провести, меня там глава Октябрьского ждет час. Игорь Иванович, у меня есть, кажется, два вопроса. Первый вопрос, это то, что касается ввода. Но здесь, значит, здесь ситуация немножко другая. Для опеков, допустим, им важнее, как говорится, ввести девятый корпус, который строится, чем вот эти вот корпуса ДСК-1. Это первое. Поэтому, как говорится, я прошу еще раз посмотреть вопрос о вводе корпусов ДСК-1, которые полностью находятся готовыми, значит, ждут только постановления на ввод. Это первый вопрос. Почему? Потому что, как говорится, я вот так это просто понимаю. Теперь второй вопрос. У меня, значит, сегодня происходит встреча, возможно, завтра, послезавтра приступает к сносу гаражей. Я это под эстакадным пространством, это между корректорами. Значит, мне необходимо установить присутствие администрации и представителей УВД.
Я время сообщу с вами, Ольга Михайловна, согласую, да. Ольга Михайловна, МВД тоже. от Александра Николаевича письмо на Роман. Кто сейчас исполняет акт. Я сегодня этот вопрос, значит, направлю представителю, ну, это та организация, которую мы рекомендовали, как СБИ, значит, будет представитель и конкретно уже вопрос. Понятно. Уважаемые коллеги, следующее совещание среда или четверг? Среда, 10 часов среда, чтобы не избегать совещания по каким. Все, спасибо.